Заключительные сутки отдыха на Боровом, на курорте Боровом. Приехали на Голубой залив, позавтракали. Сейчас начало 12-го. Вот. Сегодня вроде как бы погода радует. Солнышком, облачками, ветер не сильный. До этого, конечно, было пару дней и дождливо, и ветрено. Ну, переменчиво. 5 минут дождь, потом тепло. Полчасика пройдет, опять 5 минут дождь, потом опять тепло, солнце. Вот. Ну, сегодня вроде бы нас ждет хороший солнечный день, загарный день от души. Позагорим, сгорим. Есть новокаин у нас. На всякий пожарный, если чересчур сгорим. В общем, будем отдыхать, дышать, наслаждаться природой, воздухом, чистейшей водой. Вода очень чистая.